интернет-компании ProMUA по развитию продукта, всем практически советов продвижения интернет-магазина. о чем будет доклад и цель то, там, как работает это, а, ни не, не одна на самом деле школа в мире не учит давай Как можно прогнозировать, работает это? 300 тысяч интернет-магазинов, это уже немножко устаревшие данные, сейчас уже на 400 магазинов больше, уже приближается к полутора миллионам товаров и услуг, и 6 тысяч новых товаров появляется ежедневно. Также у нас идет очень большой поток заказов через форму вопроса на сайте, также через корзину. Но на самом деле эта цифра реальных обращений намного больше, потому что очень многие люди заняты телефоном. Реальная статистика, реальных обращений может быть намного больше. Это то, это то что измерили. Вопросы о товарах это измерить. Дальше я немножко расскажу про вредные советы. Есть семь вредных советов. Что надо делать, а что не надо а, Допустим, мы решили мы работать с онлайн-каталогом. Разместить свои товары и услуги один дополнительный канал продвижения ваших товаров в интернете. Что мы делаем? Мы делаем, регистрируемся и начинаем добавлять информацию о компании. И самое главное, ваши товары. Зачастую руками добавлять товары очень сложно. Мы там 10 товаров добавим и на этом остановимся. Потому у многих, я думаю, есть балла какая-то. Например, ЮНС, многие ведут ее в Excel помощью удобного импорта можно все эти ваши товарные описания, будь там 20 или 10 тысяч, загрузить их на сайт. Процедура там занимает буквально 5 минут времени погружается описание товарных позиций, там в течение пары часов, если у вас очень много картинок, подгружается картинка. Чем это удобно? Если у вас есть основной сайт, можно его товарную базу синхронизировать с каталогом и обновлять в удобное время. Если это какие-то потребительские товары, то лучше обновлять раз в день. Если у вас менеджер работает и постоянно обновляет балл. Если, например, какие-то муровые установки, естественно, эту информацию потому может она годами не меняет. Это понятно. Когда мы уже добавили товары, зачастую бывает загружается просто голая база. Есть только товарное описание. Это очень кратко. Например, там, угол ХР. Что такое угол ХР? Есть такие тогда? Это уголки хромированные. Выгружается таких, этих уголков хромированных номенклатуры, там, не, там тысячи полторы. И клиент думает, почему же никто не захалливает? А потому же никто не знает, что это угол ХР. Ну, лучше называть уголками хромированными. Это такой элемент здравого смысла, но хотя это, кстати, очень распространенная да, ошибка, потому что ну, с той же своей базой движения, если мы уже выложили в интернет, с этим надо работать, оно должно быть понятно для конечных пользователей. Одним из основных факторов является цена. Все-таки, где мы что-нибудь не заказывали, мы обязательно посмотрим на цену, если этот товар нам да, всю секунду прямо. А посетитель хочет быть уверен, что товар наличен. Думаю, все звонили в интернет-магазины. я хочу заказать ноутбук черного с Извините, у нас его нет, есть только белого. Либо выясняется, что у нас уже две недели нет у нас в Москве. Это сейчас такой бич интернет-магазинов. И с ним достаточно пытаются бороться, но. Да. Может быть, это наш тоже звонит, а ему уже по телефону предлагают, что ничего было нет, но начинают как бы, ну, спаривать уже обратно. мы это понимаем, это... Ну, это, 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 построенные уже продажи, понимаете? Если, если продажи хорошо построить, то можно и при таком продавать. Но, но сейчас... если написать нет на складе, он идет. А вот я, например, когда нет на складе, я еще не буду да, да, есть такая ситуация, можем продать, но зачастую это есть человеческий фактор. Бывает менеджер, ну, типа, у нас уже две недели нет и все. Я э, на конференцию, допустим, я ехал в ту же Москву. для того, чтобы заказать квартиру, я позвонил там 10 лет. Говорю, у вас есть квартира? Ну, нет. А вы не можете что-то предложить? Ну, мы не знаем, это надо посмотреть, позвонить. Это обучение персонала. То есть, насколько человек Общаться с вашими потенциальными клиентами, это очень, очень важная вещь. Стоит обращать на нее внимание. А потом существует такое понятие, как фотография. И чем нужны фотографии? Ну, чтобы клиент не может же там прийти и пощупать, если у нас там шоу рум или магазин. Мы продаем с какой-то э, ивана франковской или в Киевской области. Не может приехать. Даже ту, ту же газонокосилку, вряд ли кто-то поедет еще за 10 километров. А, потому вот. очень важно рассмотреть, что это вообще за пола. Например, это какой-то набор инструментов. Если мы не видим, что у нас находится в коробке, то зачем нам около? На мы хотим проверить, какие там есть ключи, что там есть. Также это очень важно для потребительских же Даже платья, если продаем платье, должны быть большие красивые фотографии. Важно очень знать, как, как оно будет выглядеть, модели. Есть такая фишка здраво, насчет здравого смысла. А, модели зачастую подбирают стандарт. Ну, модели зачастую видели, на абсолютно одинаково ходят. Но у каждой женщины, может быть, у человека, и мужчины, а, разная фигура. Есть полная, худая, стройная, атлетичная. Если, 嗯。Uh huh. детских поляс. Я думаю, что с этим все понятно, потому что если мы разместим товар там, где его не ищут, там, где вообще не может быть потока посетителей, то естественно у нас и заказов не будет. Например, есть такой случай интересный: адвокатские конторы. Адвокатские конторы любят поспамить каталоги. Они в каждой рубрике начинают предлагать свои услуги. Вот такой серьезный дядька, который предлагает решить все ваши проблемы. Где-то намешало. И как-то мне уже стрёмно находиться на этой странице, потому что дядька такой очень мушитель. Попасть не меняла. так что, сами понимаете, это еще модерируется и может принести исключение в магазин. То есть надо размещать товар там, где они должны быть. Это вкратце. Вы все понимают, что мне мне рассказывали про SEO, поисковую оптимизацию. Сейчас очень модно говорить про поисковое продвижение, но что есть, что важно понимать, что поисковое продвижение является не чем-то там сверхъестественным, оно является просто платой за вход. То есть, если у вас у вас по-любому должен быть оптимизирован интернет магазин Если у вас там не оптимизированный, то он просто вообще никак не будет просто Просто плата за плату. И важно понимать, что когда у нас есть оптимизированный магазин, что покупаем не роботы, а люди. Восстание машин не наступило, мы продаем живым людям. Быть, у живых людей есть свои потребности. Например, мы решили продать Кофейную машину. Mm -hmm. Кофейная машина это по необходимому, ну там у некоторых людей необходимый атрибут быта. То есть это вот, в середине, Кофеаппараты зачастую хромированные красивые агрегаты, которые не стыдно показать своим животом. За счету просто картинку этого кофеаппарата, и есть там кофеаппарат такой-то такой-то модели и все. Нелогичнее было туда добавить. А какие лучше зерна использовать с этим кофеопауном? Также что защите эти магазины, а же в кофейне продают и зерна, чтобы были дополнительные продажи. Но много кто этого не делает. То есть есть еще сопутствующие товары, которые обычно покупают. Либо это удобрения. Вот как? Либо типа, что может быть там, повлиять на то, что будут у вас заказывать удобрения или не будут? Результат. Да, показать результат, правильно. У нас сделали какой-то заказ, мы публикуем на страничке товара отзыв, что э, эти удобрения заказывали, там находятся фотографии, вот вот такой реальный там поле пшеницы выросло на этих удобрениях, даже там контакты есть этого человека, то есть это уже испробованное средство. Зачастую там многие там не разбираются. чем он мог? удобрения какой-то там марки с цифр может отличаться от другого. Важно понять, оно просто работает или не работает. Это тоже, тоже здравый смысл. Если там, заоптимизировать сайт, там, потратить большие деньги на рекламу, но не учитывать такие моменты, да, посещений будет очень много. Но такие цифры можно показывать только инвесторам, если с хотите сбить побольше баллов. Но реальных у нас покупок не будет. Почему, почему зачастую спрашивают? Нам не нужно продвижение, нам нужны клиенты. Вот такой здоровый смысл помогает привлечь именно клиента. Также важно понимать, что э, товар должен быть интересно описан. Это больше, конечно, касается потребительских товаров. Вот B2B в таком страшном слое, mm -hmm. товара для бизнеса. Очень важно понимать, можно ли доверять этой компании. Это один из самых важных вопросов. Опробовано ли это оборудование? Оборудование в действии. Оно работает, оно не ломается. Можно там, запчасти на нем. Вот такие вот маленькие-маленькие мелочи, они составляют зачастую целый бизнес. И многие считают, что дополнительная реклама это зло. Дополнительная реклама ТЗЛ это то есть, просто в один канал сливать весь свой доступный бюджет. Ну, я наверняка понимаю, что здесь много есть самостоятельных предпринимателей. Все знают, что э, каждая гривна заработана тяжелым трудом и как-то не хочется ее очень сильно сливать. Потому есть такое понятие, как товарные информеры у нас на портале. Э, в чем их преимущество в том, что многие, я думаю, слышали как про контекст, там в поиске что-то платная реклама в углее Яндекс. Кто слышал, кстати, что такое? Мы объединяем его с функциональностью бани. То есть мы не только пишем, что у нас там есть крутые бетономешалки, мы еще показываем, как эта бетономешалка выглядит. Ну и таким образом конверсия такого повышается. И потом, когда оно откручивается в какой-то целевой категории, да, мы можем настроить их не показывать предположительно в той категории, в которую там больше заходит нужный нам клиент. как дополнительная реклама. И даже могу сказать по конверсии. То есть результаты конверсии в каталоге, если мы выбрали нужную нам рубрику, это 1,2%. Примерно. Медийная реклама это 0,3% реагирования. И контекст тоже зависит от случая от случая. Есть как 1%, так если это э, какое-то очень нишевое решение, мы точно выбрали рубрику, он может быть 15%. Один 1%, как говорится, если у нас 1% процент конверсия на наш сайт, то мы добились очень хороших результатов. что если у нас есть толк из Тысячи клиентов у нас получилось 10 реально, вот, то это уже прибыль за относительно за небольшие деньги. Ну и также, что это имидж. То, что, та же баннерка, она влияет на имидж. То есть, когда ваши товары постоянно крутятся при глазами посетителя, можно ну, где-то там 25-м кадром, по недоказанным, так сказать, еще научным дискум, вот, на широких бюджет mm -hmm. также есть размещение на главные контакты товары и логотип компании размещается на главной странице многие пользователи переходят на главную страницу чтобы даже воспользоваться поиском это а, такое просто стандартное поведение когда а, пользователь там если а что-то не нашел или нашел но хочет поискать там по рубрикам отдельно он может перейти на главную страницу как раз он видит этой компании если он доверяет этому порталу, то видит, там есть какое-то интересное предложение, и он может туда Также это дополнительная целевая ссылка на сайт, на сайт, компании, которая помогает как быстрой индексации, так и более высоким позициям в поисковой системе. И многие зачастую пытаются с каким-то очень большим куском функционала разобраться самостоятельно. То есть, есть, такая поговорка, там, читайте руководство, читайте мало но многие сразу же принимаются работать, что-то у них не получается, и все происходит за Поэтому Потому у нас например, на есть команда поддержки, то есть если у вас происходит выпад что-то непонятно. Например, вот, били базу те же уголки хромированные. Угол, вам предлагают это подкорректировать, и результат, если следовать советам, он сразу же может. Также э, помогает подбирать индивидуальный дизайн из всего того, там, кава, азия, шаблонок, что у нас есть, доказано британскими учеными, что 70% пользователей качественным интерфейсом и нормальным дизайном. То есть это тоже необходимая плата за срок. Да, бывает такое, что клиенты просто хотят что-то заказать, и дизайн не важен. Есть такое. Но приятнее работать, заходить на тот сайт, который приятно выглядит и удобно работает. есть удобная навигация, контакты, есть все необходимое. Тоже такие немаловажные нюансы. Если мы не последуем этим советам, обманем всех, у нас будет новая пирамида. Вот сейчас этот товарищ <laughs> пытается заново <заловаться> все продвинуть. <laughs> Очень, так сказать, есть большая вероятность обмануть всех и при этом добиться ничего. Да, можем говорить вам, да нам не нужны эти фотографии, не будем. Почему заказывают да, непонятно? Да мы не будем тексты писать. Зачем оно нам надо? Мы напишем, что у нас есть крутые, просто крутой турбогенератор марк там 2086, у нас и будут его покупать, потому что это мы же его сделали. Нам, нам надо, нам писать текст, контент, как вы знаете, очень сейчас много решать. Вообще самое, самое основное это нас, да, иметь правильный сайт, удобный для пользователя. И, и, и делать его удобным для потребителя, предоставлять нужную информацию. Здравый смысл. Просто здравый смысл. Также сейчас э, можно посмотреть на следующем слайде определенные фишки интересные. Это могут быть как отзывы. Работа с отзывами. Отзывы очень хорошо работают, например, для э, клиентов, у которых так, молодые мамы. Молодые мамы очень любят там советовать друг другу, подходят те подгрузники, не подходят, подойдет эта горка для ребята, не подойдет. Там практически важно, важно большое количество отзывов, видно, что компания с ними работает. Если это не удовлетворенный клиент, ему что-то не понравилось, это не сразу же вам минус. Если вы ответили, что да, мы все это решили, и э, если там, клиент с этим не соглашается, мы просим вам предоставить доказательства в публичной форме, если он на это не отвечает, мы остаемся только в плюсе. Мы среагировали на проблему. Клиент не, не среагировал, он не подтвердил свои слова. Если наше мнение нейтрально остается последним, то мы закрываем такую негативную проблему. То есть с плохими отзывами очень просто работать. Но если, конечно, у вас так сложилось, что у вас 20 отзывов негативных, и у вас на, на все есть какие-то свои ответы, то это тоже плохо. Важно понимать, что есть регионы клиентов, то есть мы зачастую чем можем привлекать? У нас товар в другом регионе по более выгодной цене, так и сложилось, что мы производим продукт а будет дешевле. Очень многие люди смотрят на что? Есть то, что нам надо, низкая цена и доставка из, из другого региона недорогая. Потому они могут это заказать. зачастую по региону, цены все-таки ниже, ниже. В том же Киеве. Многие тоже того же Киева заказывают по всей области. Потому что там цены дешевле, аренды дешевле, персонал дешевле. И соблюдение условий гарантии. Тоже необходимая плата заход. Мы должны говорить, если есть гарантия, мы должны возвращать, принимать товар. И зачастую такая вся самая важная информация там, с телефонами, с гарантией лучше всего это отобразить в шапке компании. То есть у нас контактный телефон такой-то, мы соблюдаем гарантию, у нас бесплатная оплата и доставка, то есть быстрые ответы на все возможные вопросы клиента, которым он может всегда достучать. Он всегда это видит в шапке, он всегда это перед глазами. Он видит ваш товар, и если у него что-то заклинило, он посадил на шапку, все стало понятно. Дальше, если кому интересно, могу отправить презентацию. И если кто спросит по конкретной фишке, я могу более детально рассказать. Потому что это, это, каждая фишка ⁇ это отдельный инструмент. И, чтобы не быть голосовым, я расскажу два кейсов. Это нужно магазинах у нас, которые размещались. Первая ⁇ это у нас компания... Верстат, если я не ошибаюсь, можно приключиться к слайд. Да, компания Верстат, она продает станки, промышленное оборудование, это студическая B2B бах у меня. То есть что здесь есть? Можно следующий слайд. Описаны детальные технические характеристики. Они работают с наличием, у них есть актуальные цены. Есть и необходимые сертификаты, подтверждающие качество оборудования. И они хорошо очень работают с контекстной рекламой. У нас есть люди, которые профессионально настраивают контекстную рекламу бесплатно. И не этим каналом пользуются очень хорошо для привлечения клиентов. Вот статистику можете посмотреть. 300 тысячи посетителей сайта в месяц. Активных пользователей в день как 50 живых человек максимум, сами видите, около 10 заказов в месяц через корзину сайта. Но, как я говорил, телефонных звонков у них намного больше. То есть, ну, у них, у них такая специфика, что там, станок как-то тяжело в корзину положить, лучше позвонить. Следующий это интернет-магазин Господа, бытовая техника. Это, он, так он выглядит у нас на портале. У них очень широкий ассортимент, они что-то под полторы тысячи товаров, они очень хорошо пишут статьи, как работать с их что для чего применяется, какие, каких они достигли вообще успехов там, в развитии этой сферы. То есть они очень хорошо работают с контентом и с отзывами клиентов. То есть если у них какой-то негативный отзыв, они на него правильно отвечают. Если у них позитивный, они благодарят клиентам за то, что взял у них покупку. Ну, Но это благодаря там, работе нашей и наших менеджеров. Такие всякие интересные советы, которые помогают компании, которая не знала до этого как вести продажи в интернет, mm. что надо делать для того, чтобы получать реальных клиентов, реальных заказчиков. Ну и результативность у нее еще намного выше, чем предыдущие предыдущей компании. Сами, можете посмотреть на слайде, звонков, звонков у них, по-моему, месяц реальных за сотни. Мы с ними общались, да? ну, где-то за сотни звонков. Ну, это реальные кейсы. И и все эти интернет-магазины, которые я показывал, можем найти у нас на портале, проверьте, забывайте там в компаниях или Господа и смотрите, как это выглядит, как это работает. Всем спасибо.